Славдия Павловна Кучерук, украинка, родилась в 1927 году в Ровнинской области. В годы Второй мировой войны ее семья спасла семью евреев. Присвоено почетное звание праведница народов мира. Можно сказать, как положено шло все. Мы никаких таких притеснений, каких-то мы не чувствовали ни от кого. Вот. И жили все мирно. А немцев мы не видели. Совершенно. Нам только рассказывали о немцах, что вот там да, шли уже немцы. Вот. Не, мы не видели немцев. А до нас, значит, когда уже прошел этот фронт, как считается, значит, до нас пришло два офицера советских. Они отстали от в своей ну, как армии. Mm -hmm. Но сразу немцы разбросали листовки, что кто будет значит, себя держать значит, в армии, там поддерживать или там вот такое, значит, того грозит смерть. Я не помню, зачем отец вошел в Тучин. Тучин это район был уже, вот. Но уже знали, что очень уже преследуют евреев, уже слышно было э, новости такие плохие приходили, что там расстреляли, там убили его уже, уже такой, знаете, напруженность такая была, страх был уже во всех. Каждый человек, он имеет свою судьбу, и дай Бог, чтобы эта судьба его была складной и честной. Чтобы они были, ну, не стремились к благу материальному, а были духовно. Тогда будет и, и материальное благополучие, если они будут духовно высоко ценимы чтобы благо духовному больше стремились, тогда будет иметь реально хорошо.